Всем привет! У меня такая проблема с тормозами. Это тормоза Shimano Olivia M396, гидравлические. Они стали делать вот так вот. То есть при зажимании тормоза происходит такой вот скрип, звук. Это, естественно, неправильно, и передние тормоза в любом случае должны быть. Сейчас я покажу, как это исправить. Нам нужно открутить суппорт тормозной от вилки. Можно открутить от вот этой вот площадки, проставки. Но так получается, нам надо будет регулировать тормоз, поэтому мы сделаем проще. Открутим вместе с площадкой все это вместе, потом пометим колодки, где левая, где правая, чтобы потом в том же порядке все это дело поставить и не настраивать, соответственно, суппорт тормозной относительно диска. Поэтому откручиваем вот эти вот болты таким вот образом. Все нормально. Так, смотрим, в таком вот состоянии пребывает у нас колодки. Ну, колодки целы, в принципе. Теперь нам надо взять плоскогубцы. Я беру узкогубцы. Нужно вот эту шпонку разогнуть. И ее отсюда таким вот образом достать. Все, достали шпонку, выкинули ее. Теперь у нас есть доступ к колодкам, к тормозным. Нам нужно их достать. Просто нажимаем сюда вот так вот пальчиком, оп. И вот они у нас вылезают. Значит, что мы сейчас будем делать? Мы их будем прокаливать. Прокаливать мы их будем вот такой вот газовой горелкой. Это обычный, самый такой, в принципе, недорогой газ и обычная самая недорогая газовая горелка. Зажег эту шайтан-горелку, она горит очень плохо. И вот таким вот образом начинаю прокаливать колодку. Тупо держим над огнем. Вот видно с нее дым валит. Это обгорает с нее. Все вот эти вот масла, которые были. И вот таким вот образом делаем со второй. Вот таким вот образом я прокалил две колодки. Сейчас они у нас тут лежат, остывают. Диск, в принципе, сам по себе он относительно чистый. То есть масла на нем, масляных каких-то пятен нету, но все равно я его немножечко горелочкой пройдусь, прогрею, так сказать. Таким вот образом я грею диск. Так вот. Чуть прогрел. Ну, не до красна, конечно, просто чтобы с него все повыгорало. Прогрел, провернул колесо, опять прогрел, провернул колесо. Ну, в таких вот условиях. Ремонтируем как можно. Вот эта фигня, пластина, называется адаптер по-умному. Потому что сейчас наверняка тут найдутся люди, которые всю жизнь занимаются ремонтом велосипедов, поэтому они сразу меня сейчас говном закидают. Это называется адаптер под разного диаметра диски. 160 здесь в данный момент стоит, либо 180, либо 203. В общем, с горем пополам собрал я все это дело. Прокалил колодки, почистил их, собрал все вместе, настроил. Тут были шайбы дистанционные. Вот. Теперь, в принципе, ход ручки вообще адекватный, как бы цепляет хорошо, что самое главное, пропал вот этот вот скрипящий звук при остановке. Тормоз работает вообще четенько. Вот таким вот простым, нехитрым способом можно избавиться от скрипа. Потом, соответственно, после прокалки тормозов их нужно пройти немножко напильником по плоскости, по ровной. Вот у меня здесь есть вот такой вот напильник для таких дел специально шириной где-то у него здесь 20-25 миллиметров. Вот такой ширины напильник, как раз с размера колодки. Без проблем плоскость колодки равняется. Вот так вот.